Добрый вечер я диспетчер, друзья, вас светаю Бандерштадт Радио, Бандерштадт ТВ. ми их завжди по плану співаємо горячих песен для узких небе ниме. Вы плачете? Добрый вечер. Конечно, плачу. Я понял. Смотрю, смотрю по плачу, смотрю плачу на вас. Для этого я и здесь. Давайте попробуем какую-то музычку. Давайте, давайте. Он веселую, если вы пла плачь, надо веселую какую-то, наверное. Давайте. поехали. На земле, на святой нашей землі. Зникнуть эти все, позжезнуть Чи болота у мішках пакетах вражая орда, дохла вражая орда, добре люди заживуть, як расистів проженуть, коли гадом з Лапки стану на концерт квиток дадуть. На дрімучі болота, дорога вже йде біда, заслужила, заслужила на те вражає Москва. Чи весна, чи літо осінь, чи зима, Від рашистів толку не було й нема, на полотах, звідки бриде руття кожен краде і бухаємо свиня, і бухаємо свиня. Добре, люди заживу. Як рашистів розжейнуть, коли гадам з лапки стану на концерт клиток дадуть на дрімучі болота, до років вже йде біда, заслужила, заслужила, на те вражає Москва. А у я що більше нелюдів нема, що лиш яма залишилась від Кремля, правда ж гарною буде планета ця, якщо рашку стерти геть з її лиця, стерти геть її злиця. Добре, люди заживуть, як раще сів коли гадам з Лапки на концерт виток дадуть. Лучи болота, дородившей до беда, заслужила, заслужила, на ты вражая Москва, заслужила, заслужила, на ты вражая Москва, заслужила, заслужила, на ты вражая Москва. Я смотрю, вы на третьем этом, как его? На третьем купляйте, да? Трохи плохо ты с почали. Да, да, да. Мне тоже понравится. этот. Чуть не, про, я, про, чуть яму, не про яму, про яму, про метеории ты можешь, у угу. А вы обосрались, а чуешь, что... А ты, Блин, а ты слушай, чест... ты по-русски разумеешь? По-русски понимаешь. По-русски по понимаешь? Не? По-русски Нет, да, Слушай, а тебе сколько лет? Достаточно, чтобы петь такие песни. Ну, ты что, девочка, боишься сказать, сколько а, лет Давай, лишь? Давайте посчитаем. Давайте. Я с 78 -го года. Считай. Ты 78 -го года? Да. Ты рожденный в Союзе? Ну, Бог не пощадил меня. Ну, вот, вот с этим не поспоришь, поверь, с этим не поспоришь. Да. Если ты рожденный ты трош, в Союзе... трошки туда, май дальше, но то, что так не вышло. То... Послушай, 78 если ты рожденный в Союзе... Нет, не, так давайте хуй, посчитаем. Вы умеете, умеете ну, конечно, считать. Бог тебя не пощадил. Тут не, с тобой ну, не понял. поспоришь. Э, вы умеете Тут считать. с тобой не поспоришь, Давай. Аллен. А ну, 78, 79, 80. Угу. 80 да? Ну, считайте, что вы. И что, и что 8, 80? То, что было 8? Ну, хорошо. Считаем, сколько лет. 80 тебе... Тебе там 80... Ты, выпорли тебя или что? 80? Какая дата у тебя там? Нет, вы считать умеете? Давайте еще раз сначала. 79, ум... 80... Потом 80 еден, 82, сказал мне деду, 83, 84. Ну, что штери, да, 4 Нагадайте. Ну, что дальше? Ну, считаем, сколько лет. Чи вы не умеете считать? Не, ну, вы же задали вопрос, сколько, сколько мне лет? лет? Я думал, вы интересуетесь, если вы так просто слова на ветер бросаете да вопрос. Я понял, сколько тебе лет, поляп понимаешь, поляп мне поляп. по рожден, рожден, был, рожден, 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 рожден. Поверь, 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 ты ж не... В отличие от тебя... Все, были, я понял, все, давайте отставим, романа. сколько мне лет, продолжаем нашу эту да, музыкальную паузу. Рождения, я, я, понял, я понял, что ты, не, ты имбецил просто о, о, вот, Вот, здесь не надо это горячиться. В смысле понял? Не понял. Я не понял, в смысле ты понял. Ты думаешь, если наушники в уши, в это, это помогает? Я тебе сколько не уже. Это с рождения, знаешь, я когда людина народжується. Народжується, Бог приходить, і дає по, розум, такого, але коли ну, ви такого, родилися, поїскаті що шлях Петра, я... той день. Коли ви такого родилися, так. По, да. поїскати може, конечно. Бог приходив, але вас дома не було. Розумієш, дома не було. Він да, тук, да, тук, так... тук, тук ні, нікого зайнято. Резко. Ми бухаємо. <му> заслужила, заслужила на те вражає Москва. Заслужила, заслужила на те вражає Москва.